Частая ошибка, которую я замечаю у своих учеников. Люди путают слова «може» и «можда». Путать их не надо, потому что они имеют разное значение. «Можда» – это «может быть», и мы его употребляем, когда предполагаем что-либо. «Можда чепасти киша». Слово «може» оно обозначает то, что вы допускаете что-то или соглашаетесь на что-либо. «Хочете ли кафу?» – «може». То есть вы соглашаетесь на кофе. Запомните эту разницу и не путайте «може» и «можда».